рукам телефон во все голоса говорит пока. Пора. И батон на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: дверь. И опять на вокзал, и опять по поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово: прощай. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: